Катя, ведь недаром Москва спаленная пожаром французу отдана, ведь вы схватки боевые, да говорят еще какие, недаром помнится Россия про день Боровина. Да, были люди в наше время, не то что нынешнее племя, богатыри не вы. Плохая им досталась доля, немногие вернулись с поля. Не будь на то Господня воля, не отдали б Москвы. Мы долго молча отступали, достаточно было, боя ждали, большая стойки. Что ж мы, на зимний хватил, и смерть что ли командил, чужие завать мудил, а узкие штыки. Вот нашли большое поле, и сгуляться где на воле. Построили редут, у наших ушки на макушке. Чуть-чуть осветило пушки, и леса синие верхушки. Французы тут как тут. Забил снаряд я в пушку туго, и думал, угощу я друга. Постой-ка, брат, пусть юг, что тут хитрить, пожалуй, к бою. Уж мы пойдем ломить стеною, уж постоим мы головою за родину свою. 2 дня мы были в перестрелке, что толку в этой безделке? Мы ждали 3-й день, повсюду стали слышны речи, пора добраться до картечи. И вот на поле грозной сечи ночная пала тень. Приёк зиму делала фета, и было слышно два света, как ликовал француз. Всю ночь у пушек пролежали, мы без палаток, без огней, штыки вострили, да шептали молитвы родины своей. Пробили зорью барабаны, восток туманы побелел, и от врагов удар нежданный на батарею прилетел. Лишь только небо засветилось, вся шумно вдруг зашевелилась. Сверкнул за строем строй, полковник наш рожден был хватом. Слуга царю, отец солдатом, ты жаль его, сражен булатом, он спит в земле сырой. Молвил он, сверкнув очами, ребята, не Москва за нами. Умремте ж под Москвой, как наши братья умирали, и умедеть мы обещали, и клятву верности сдержали, мы в Бородинский бой. Марш, марш, пошли вперед, и более, уж я не помню ничего, 6 раз мы уступали поле врагу и брали у него. Ну ж был денек, сквозь дым летучий, французы двинулись как тучи, и все на наш редут. Уланы с пестрыми значками, драгуны с конскими хвостами, все промигнули перед нами, все побывали тут. Вам не видать таких сражений, носили знамена, как тени. В дыму огонь блестел, звучал булат, картечь бежала, рука бойцов колоть устала, и ядрам пролетать мешала гора кровавых тел. Изведал враг тот день немало, что значит русский бой удал. Наш рукопашный бой, земля тусать, как наши груди. Смешались куча коней, люди, и залпа 1000 орудий слились прочестные в бой. Вот смерклась, были все готовы за утро бой затеять новый и до конца стоять. Вот затрещали барабаны и отступили басурманы. Тогда считать мы стали раны, товарищей считать. Да, были люди в наше время, могучие, лихое племя, богатыри не вы, плохая им досталась доля, немногие вернулись с поля, когда на то б не Божья воля, не отдали Москвы. Ну чего, Снежанка?